Умный будильник Xiaomi поступает в продажу. Его цена составляет всего $8. Сегодня в продажу на территории Китая поступает новый умный гаджет под названием Xiaomi Jianping Bluetooth Alarm Clock. Его цена составляет всего $8. Будильник имеет простой дизайн, без физических кнопок в корпусе. Кнопка расположена под прорезанным корпусом на верхней панели. Одинарное нажатие заставляет перенести звонок еще на 10 минут, а двойное нажатие отключает сигнал будильника. Будильник оснащен модулем Bluetooth, который позволяет ему синхронизироваться со смартфоном и его часами. Предусмотрено 8 различных мелодий звонка, а громкость динамика может регулировать. Помимо функции будильника, часы также имеют функцию определения температуры и влажности. Для температуры используется датчик Sensirion от Swiss с точностью изменения плюс-минус 0,2 градуса Цельсия. Точное изменение уровня влажности составляет плюс-минус 2%. Будильник оснащен дисплеем с подсветкой и регулируемой интенсивностью. Яркость регулируется автоматически в зависимости от уровня освещенности. Время подсветки регулируется от полностью выключенного до 30 секунд. Его можно синхронизировать с другими устройствами умного дома. Например, электрический нагреватель может автоматически выключаться при достижении определенной температуры.